С огромным удовольствием представляю вашему вниманию этнограф, фольклорист, кандидат филологических наук, ведущий научный сотрудник сектора этнографии Института языка, литературы и истории Коми-научного центра Уральского отделения Российской академии наук Олег Иванович Уляшев. Это не все. Поэт, писатель, драматург, переводчик. С 2012 года член Союза писателей России, лауреат Государственной премии правительства Республики Коми. В области науки за энциклопедию, друзья, энциклопедию «Мифология Коми». Олег Иванович. Мы всегда проводим наши встречи в режиме живого общения, поэтому вы можете задавать любые вопросы, задавать тогда, когда вам этого хочется. Но начинаем традиционно с рассказа о себе. Олег Иванович, поделитесь, пожалуйста, о том, где вы появились на свет, о том, как вы оказались в этой профессии, почему именно эти темы в огромном спектре научных тем вам кажутся близкими и интересными. Родился в Усть-Коломском районе, село Вольдино, 8 километров от Помозина. В детстве я сначала хотел стать моряком, чтобы все видеть, везде ездить, плавать по морям, по океанам. Потом передумал, потому что развитие космонавтики застало мое детство. 6-й космонавт полетел, вот захотелось космонавтом стать. Вот. Потом я как-то менял и так, и это. В конце концов поступил в университет. Тогда у меня задачей было закончить университет, Коми-отделение, и стать журналистом. Но как-то по ходу обучения это все ушло в сторону. Писал диплом по фольклору, руководителем был Микушев. Вот. И как-то он порекомендовал мне в аспирантуру вообще. Проучился в аспирантуре, сдал экзамены, защищался в Москве. А тема у меня была цветовая символика, причем кандидатскую назвал «Иерархия цветовой символики в устной прозе обязывает поэзии Коми-Зырян». Ну, Микушев выслушал название темы, сказал: ну ты и нахал. Потому что, ну, что за такие эти иерархии, там прочее. Ну, это что, говорит, один цвет лучше, другой хуже, там, или что такое, что такое иерархия, то есть вверх-вниз, там, все. Да, я говорю, ну, в принципе, на мой взгляд, я смотрю, вот, все цвета, они как-то вступают друг с другом в какие-то отношения, связаны с какими-то образами, с персонажами и так далее. Он посмотрел и сказал: ну, попробуй. Вот я попробовал. К сожалению, до защиты Микушев не дожил, но я попросил руководить мной Юрия Герасимовича Рочева, тоже нашего фольклориста. Вот. Он сказал: ну, я, говорит, могу, конечно, помочь там с литературой, там еще с чем-то, но в твоей теме я ничего не понимаю. И вообще я считаю, что главная задача фольклориста — это издавать сборники текстов, не какими-то заумствованиями заниматься. Теорией, говорит, но главная задача фольклориста — отбирать у народа и возвращать ему. Ну, потом, поскольку я работал над мифологией, оттуда прямой выход был в сторону такую тех людей, которые сохраняли эту мифологию, которые сохраняют, продолжают сохранять, поскольку мифология — это не просто свод текстов, а это, по большому счету, цельное мировоззрение народа. Несмотря на то, что каждый текст, он как бы сам по себе, иногда вот какие-то тексты вроде, на первый взгляд, противоречат друг другу, даже те же самые, там, дуальная система, двоичная, Еномель, о происхождении мира, о происхождении, значит, добра и зла и так далее.
даже эти тексты как-то вроде, на первый взгляд, логически не стыкуются, не соединяются, но тем не менее есть у мифа своя логика, у мифа логика. И вот оттуда, значит, вышли на другую тему, совместно с Ириной Васильевной Ильиной написали несколько статей по образу знахаря, образу колдуна в коме-фольклоре, в коме-этнографии. Потом оттуда вышли уже на такую тему, ну тогда очень такая популярная тема была, гендерные исследования, то есть мужчина-женщина, представление о мужчине-женщине у народа, вот. Место их в культуре. Вот у нас в больших дискуссиях, в больших трудах, ну, тоже вышла книга «Мужчина и женщина в традиционной культуре коми». Вот. Ну, там мы рассмотрели все, начиная от мифологических представлений, то есть как появились мужчина-женщина, как, значит, развивались события в доисторический период, то есть в те времена, когда еще боги и всякие их товарищи, помощники еще жили на земле, были здесь. Вот. Стереотипы поведения, воспитание, как воспитывали мальчиков, как воспитывали детей, ну и так далее. То есть там довольно основательный труд, довольно основательное исследование было. Вот. Ну, где-то сейчас, я не знаю, вот тем, конечно, очень много, по большому счету. Когда я начинал заниматься фольклором, меня перетягивали литературоведы. Они говорили, что вот литература, она всегда обновляется, все время новое что-то появляется, новое пишут, всегда там какие-то темы появляются, люди появляются, авторы. Там всегда есть где развернуться, а что тебе искать в фольклоре? То есть фольклор это вот что-то вот там это замшелое, законопаченное, там какая-то коробка такая, значит, закрытая. Там уже все исследовано. Вот. Но эти 34 года занимаюсь фольклором, даже больше 35, наверное, если учитывать студенческое прошлое. 35 лет занимаюсь фольклором и понимаю, что по большому счету, ну исчезают, да, какие-то целые пласты фольклора, целые жанры исчезают, но тем не менее исследователю всегда есть чем заняться, всегда есть какие-то направления, какие-то сферы, которые еще не затронуты. Да и по части тоже и мифологических представлений, то же самое магических представлений. Мы обычно как, ну, с точки зрения обычного среднего человека, что такое культура, что такое фольклор. Вот. Ансамбль «Сякуя» на сцене, или народный какой-то хор, там, в кокошниках, или без, в сарафанах. То есть вот где-то вот это первый стереотип, который у нас возникает, когда мы начинаем говорить о культуре. Потом начинается, значит, вот национальный орнамент. Что такое национальный орнамент, я до сих пор не знаю, потому что, ну, есть какие-то элементы, которые повторяются, которые встречаются, но они есть и у удмуртов, допустим, у других народов. В северно-русской культуре тот же самый орнамент встречается, то есть как-то мы можем только говорить о фольклоре в привязке к какой-то конкретной местности, то есть локальной. Вот как писал когда-то Богатырев, фольклор невозможно найти где-то там везде, он существует в одном месте, то есть явление есть, явление появляется. Вот. И как-то, когда начинаешь этим заниматься, понимаешь, что по большому счету вот, то, что мы вначале воспринимаем просто как тексты, допустим, или как, ну там песня, народная песня, вот все, это фольклор. А начинаешь копать глубже, оказывается, что та же самая народная песня, допустим, которая сейчас бытует где-то в народе и является лицом какой-то этнографической группы, какой-то локальной, местной группы,
какого-то народа, на самом деле вот пришло где-то откуда-то с другого места. Вот тот же самый, допустим, текст Толиш или Улича, очень популярный текст. Любовь, парень, девушка там, и так далее. Но на самом деле эта вот песня, она заимствована из русского фольклора, допустим. И в русском фольклоре эта песня была не лирическая, не про любовь совсем, а абсолютно наоборот. Это была мостовая песня, когда парни ходили стенка на стенку, они для того, чтобы себя подбадривать, там, вот пели эту песню «Вдоль ли вширь ли» Улича. То есть северно-русская песня такая для кулачных боев. Ну, как-то в коме пришла, в этом значении, значит, в этой роли кто переводил, когда переводил, ну, народ сам, конечно, талантлив у нас. В этом уже найти невозможно, но где-то вот, ну, 18 век, начало 18-го. Но тем не менее стало культурным явлением, как бы, каким-то явлением именно коми-культуры, именно коми-фольклора. Вот. Акценты изменились, поменялись уже с кулачной среды, там перешло все это в лирическую сферу. Песня про быков, а не про драков. Вот, и так далее. И очень много вот таких вещей каких-то, которые незаметны на первый взгляд. И то же самое, когда мы говорим насчет мифологии, там очень народ какое-то время увлекся вообще мифологией как таковой, там магией, ну, магические интересы возникают, конечно, переломные для общества моменты. Вот такие в 90-х годах, по-моему, очень популярные вот эти вещи были из научной сферы, выплеснулись на улицу, обратно в народ и так далее. То есть сначала появились чумаки кашпировские, потом, значит, какие-то... Ну, сейчас тоже уже есть объявление от призыва, от мобилизации. Видимо, сейчас очередной то есть момент. Вот это поднимается, как бы волна такая интереса поднимается, потом она опускается, куда-то исчезает, вроде пропадает, но на самом деле не пропадает на совсем, потому что, ну, если вот смотреть на ту же мифологию, на то же те же явления магии, народной там, допустим, да, вот. Но обычно противопоставляют. Вот у нас, значит, тут православие, тут язычество, они противостоят друг другу. На самом деле православие — это религия, это мировая религия, то есть прежде всего религиозные институты. Вот. А вот эти мифологические представления, они по большому счету даже не очень религиозны. То есть это мировоззрение народа. Народ объясняет через какие-то образы, то есть поскольку нет философских категорий понятий в народе, вот, через какие-то образы пытается раскидать мировые силы, как что действует, и какую-то логику найти в довольно-таки логичном мире, или наоборот выяснить какие-то процессы, там, которые ускользают от нас в повседневной жизни. Я, допустим, вместо язычества предпочитаю говорить натуррелигиозность, то есть природные религии. Вот. Несмотря на то, что у каждого народа как бы свои представления, есть что-то и общее, которое у всех встречается. Вот, и есть... Ну, Олег Иванович, нам здесь, конечно, в первую очередь интересно узнать чуть-чуть подробнее про магию именно в коме. Какие, ну, наверное, самые яркие явления были, что остается сегодня, какое будущее магии коми, если оно есть? Ну, для уральских народов, к которым относятся и коми, в которые входят и коми, очень характерны такие фольклорные или мифологические жанры, в которых ну, воспевается, не воспевается, но описывается не физическая сила, а магическая, духовная сила. То есть, если есть, допустим, в русских былинах образ богатыря, могучего, такого здорового, который
палец и дал, там улица, а тут переулочек открылся сразу. Вот. У коми, у уральских народов, даже очень сильный человек, даже если это богатырь, он все равно прибегает к каким-то средствам, которые увеличивают его физическую мощь. То есть есть даже вот Сидоров, по-моему, выделял наряду с героическим эпосом, что у коми существует колдовской эпос. Или героика колдовской эпос, когда богатырь, когда сильный человек, он еще и борется с врагами, с какими-то противниками, супостатами, еще и прибегая к магии. То есть это вообще очень характерно для уральских народов, для сибирских народов. Ну, как бы битва не просто богатыря, а битва знахаря еще. То есть как раз воплощение вот этого. Ну это что, это травы какие-то, что вот еще? это выражение знание и сила. Вот. Ну, не знаю даже, как. Приговоры. Если, допустим, рассматривать образ знахаря, образ колдуна, вот, то в коме есть термин «тыдыч», «тун». «Тыдыч» — это знающий, в принципе, то же самое, что русский знахарь, допустим, ну такой более, наверное, такого обширного плана. Знание предполагает знание процессов, связанных и с человеком, с человеческой психикой, с человеческой физиологией, то есть это прежде всего целитель. Вот. Знание связано и со знанием каких-то природных явлений, процессов, то есть не просто вот взял человек, выучил наизусть там пару заговоров и все. Про вас можно сказать, что вы следующий? Ну, в определенной мере, наверное, в определенной. Очень. То есть, если сравнивать с теми, про которых рассказывают в легендах, это, конечно, мелочь, то есть детский сад. Но, тем не менее, что-то вот есть. Какие-то знания о народной медицине у вас? Ну, народная медицина, я не теоретик. То есть у нас есть большой специалист в республике, Ильина Ирина Васильевна, кандидат исторических наук, этнограф. Она занималась всю жизнь народной медициной, то есть как раз знание трав, какие-то способы, природные способы лечения и так далее. Но я в этом не специалист, то есть где-то, ну, могу там у ребенка жар снизить, там, допустим, чтобы кашель прошел там или понос, пардон. Вот. Какими средствами? Травами, растениями, но сравнивая с тем, что, вот, допустим, в Прилузье известно до 400 зафиксировано, до 400 трав, растений разных, которыми пользовались там знахарки, травницы, то по сравнению с этим это, конечно, десяток каких-то трав, я знаю, десяток другой там. Ну и все. А там еще и какие-то комплексное лечение какое-то было. То есть, по большому счету, до появления земской медицины надеяться было не на кого, да и после тоже не очень. То есть какие-то условия специфические у нас народ, как правило, сейчас, живет. видимо, знахари остаются там, где до сих пор надеяться не на что. Есть еще знахари? Где нет дорог. Ну да. Есть, наверное, и в городе, не наверное, а точно знаю. Есть, конечно, и здесь, в городах, но где-то вот, да, где сложно найти кого-то, кто мог бы помочь, да и, в принципе, каждый человек в меру своих способностей, каждый человек себе помочь может в такой степени. Если, допустим, рассматривать вот какие-то разновидности, то есть у нас там, где было много трав, там травничество было развито, южные районы Коми преимущественно. Чем дальше к северу, тем больше, допустим, каких-то других способов. Там, если учитывать то, что в тундре где-нибудь оленеводы вряд ли
могли бы найти там те или иные травы, то есть они пользовались другими средствами, но тоже и природными, и природные чудо. Ягель. Ну, когда кроме оленей, ягель нет вокруг, береза, багульник, ну вот, пожалуй, и все. Вот, и там, чем дальше к северу, чем дальше к тем местам, где растительность не настолько вот богата, может быть, тем больше было развито, допустим, костоправство. Там какие-то средства животноводческие там какие-то оленеводческие, то есть части оленя, внутренней желудка или кровь там, допустим, сбрасывали. Вот. Я записывал на Ренмаре, допустим, одна бабушка рассказывала, что была у них знахарка, которая сбрасывала кровь у своих подружек там, и так далее. То есть голова болит, приходили к ней. Вот. Она, значит, делала надрезы, выпускала кровь, вот, и человеку легчало. То есть, ну, может быть, там какое-то там, с чем это связано, там, давление, недавление, ну, что-то вот было такое. Вот. Ну и печальная сторона вот этой истории, как только эта бабушка померла, следом, говорит, подряд там несколько ее пациенток пошли. Потому что организм привык к этому, отбрасывать некому было. Вот, и тоже как бы печальная, веселая рядом, вот рассказывала, вот, говорит, у нас не стало вот этой специалистки, так мы, говорит, бабки соберемся, вот у меня голова болит. Стукни, говорит, по носу. Кто-нибудь там из подружек, говорит, стукнет по носу, кровь скинет. Вот такой способ, допустим, да, то есть с точки зрения, конечно, медицины, вот, социальной, нормальной медицины, какие-то вещи вообще, может быть, дикими кажутся. А какой вот самый сильный коми считался вот амулет от грека? Ну, защитный. Не знаю, сильный. Щирпень? По большому счету очень много ведь таких. Есть целый ряд разных вещей для разных случаев, допустим. Ну, птичьи кости и прочее, это больше для детей, как детские. Ну вот я, допустим, вот такую штуку ношу. Да вы тоже естественно. Как-то один товарищ мой посмотрел, сказал, боже, какая эклектика. Ну что делать? А еще вот эти ведуны, знахари после смерти, вот в коме я слышала, потом они могли возвращаться в виде животных и птиц. Есть такое? Ну это да, это представление об ужасе. Они даже превращались при жизни. Опять же, извините, можно я скажу случай, да? Опять же, в моем селе. Это моя бабушка, которая знающая была, у нее была конкурентка, скажем так, еще одна женщина, тоже занималась этим всем. И вот они как-то так, вот она превращается в черную собаку. Вот она ночью превращается в черную собаку, та женщина. И я не знаю, как это случилось, но, в общем, эту собаку она ночью поймала, палку в нее бросила, перебила лапу этой собаки. И она рассказывала, что утром увидела эту женщину, а у нее рука перевязана. Пришла она в сельпо за хлебом, а рука-то у нее перевязана. Вот, хотите смейтесь, хотите что много рассказать. Да, вот, поэтому вот тоже интересно. Ну да, такие рассказы есть такие сюжеты. Да. Как это называется настоящее? Какой? Урос. Урос. Да. Ну, то есть, когда в виде животного там появляется после смерти, это урос. А так, если в виде человека, говорят, что орк приходил. Причем у нас, допустим, вишерских колдунов хоронили где-нибудь на Выме, вымских, наоборот, везли на Вишеру, чтобы они своим не гадили.
после смерти. А икотаса часто. Такой взаимообмен, в общем. Олег Иванович, икотаса. А некоторые говорили и за Урал умирать уходили. Это тоже на вечере записывал. Очень сильный колдун был. Вот, он говорит, ушел за Урал помирать, сказать, я, говорит, помру, поэтому я, говорит, подальше уйду. Вот. Все равно помирать было. Вот. А когда, говорит, вернусь, постучусь в двери, жене говорит, ты, говорит, в дверях не стой. Вот. Двери, говорит, открой и в сторонку. Вот, говорит, после этого дверь открыла. Вот, муж пришел, там чуть слышно, говорит, по шагам, там все, там это кряхтит, там стучит, топает. Дверь открыла, значит, вихрем влетел, вылетел с концами. То есть вот такие как бы вот эти истории.